Хорошо. Как у вас тут система? Какой у вас там? Ёх! Паразит такой, а? И поехал. И поехал, ага. Там нет. Боюсь, конечно. Опа! Тормози! Его же полетит сейчас. Да чё вы орёте? Тормози, он сейчас еще на нас поедет. Пожалуйста. А ты что к нему приближаешь? Направо надо направо съехать. В него еще въехать. Назад давай. Чё вы орёте? Тише будьте. Он же опасный. Туда не объедешь. Он же на нас может поехать. Туда не Может на нас объедешь. поехать, еще в него встречки могут вписаться, его на нас понесут. Оттуда могут вписаться. Я Подожди, не знаю, Семен стой как на будто месте. в игру играет компьютерную. Какую игру? Назад, Куда сдай ты чуть-чуть. едешь вперед? Он же опасный, он же на нас сейчас наедет. Ты что, блин? Стоп. Вот так. Он же неадекват, понимаешь? Хоть выпрыгивай из машины, страшно. Куда ты Может едешь? туда? Не. Нет, куда ты едешь? Стой. Дебил ты. Стой на месте. Там встречки могут. Сейчас он... Урод ты, блядь! Опа! Блин, Сереж, они все вылетели. Питания, правда, нету. Единственное проживание, проезд, здесь питание за 7 раз. В интернете смотришь, какие домики наши. Ну, домики такие деревянные. О, бля! Дебил, блядь. Это кто, блядь? Сбил уже нахуй. Чуть Бен тебя к ним не забрали. Я ебал, да? Чё? Он не драху, он ебал. Ну, пиздец. А я что-то все пропустил. На, еще одного. Ой, Ой, ну пизда, ну, ну. Пизда, ну. Что там? Поехали? Куда Или поедем? поможем? Надо бы Он помочь. разбился, по-любому. Как он его? Что-то... Он выезжал оттуда, что ли? Да, что-то не заметил. Чё? Включи его, Рик. Нихуя, там полный автобус, наверное, людей, ёбаный. Автобус это похуй чего. Пойдем посмотрим. Нихуя, Димон, как ты так увидел? Да сколько ж можно-то? Ты чё, блядь, блядь? Сразу я каблуками на машине. Так это было. Пиздец, да? Вчера, блядь. Еблан, блядь, вообще. блядь. Сука, дебил, блядь.
хуй ты смотришь на свою машину, блядь? Что творишь, нахуй? Шакал, ебаный, блядь.
Красава. На втором этаже, там, когда Янта, это и Насти нет. Господи, Мишенька! Ой, мамочка! Мамочка! Куда почесался, блядь? Нет, блядь. Ёбаный в рот, блядь, чё там? Как он, блядь? Тяжко. Вот так вот. Пошел на обгон? Пошел на обгон по обочине. Дурак, блядь. Ёбнут, надо помочь ему, слышь. Вот дурак, блядь. Ёбнутый, сука. Учини.
станция была. Я не проехал. Иди, Маша. Все взяла, ничего не забыла. Не знаю. Педрила, блядь. Дорожная разбита? У тебя нет. Живой? Живой. Вот долбоёб, Блять! Ёбаный в рот, блять! Есть контакт. Пропустил пешехода, блядь. Ну ты зато без сразу. Нихуя себе. Это жизнь. Пиздец, пидорас ты ебаный. Мир во всем мире. Европа. Европа плюс. Не подожди. Блядь! Ёбаный рот. Ёбаный рот. Ладно, живая вроде. Дура, надо... Коля. Сюда
Пакет с огурцами забери. Ты чё, дубар? Ты дебил или чё? Ты какого хуя правый поворотник показываешь? Что за лыжи? В общем, где трамвай ходит, вот, может сказать, вот, между остановками, вот как сказать, вот где универмаг Нижегородский, наверху, универсам. А здесь этот пионер, дом пионера, да? И вот, этаже, там когда Янта, это и Насти нет. Господи, Мишенька! Ой, мамочка! Мамочка!
Там почесался, блядь. Кто сбил? Нет, блядь. Ёбаный в рот, блядь. Чё там? Как это, блядь? Крашка. Вот так вот. Пошел на обгон? Пошел на обгон по обочине. Дурак, блядь. Ёбнут, надо помочь ему, слышь. Вот дурак, блядь. Ёбнутый, сука. Учини. Твою мать. По-моему, как раз была не сегодня. станция была. Я не проехал. Шакал, ебаный, блядь.
Красава. Он разбился по-любому. Как он его? Он выезжал оттуда, что ли? Выезжал, да, что-то не заметил. Ничего. Включи его, Рик. Нихуя, там полавтобус, наверное, людей, ёбаный. Автобус это похуй его. Пойдем посмотрим. Я, Димон, как ты так увидел? Да сколько ж можно-то? Ты чё, блядь, смотришь, блядь? А так, сразу я опускание в ваш медь. Так это было. Пиздец, да? Вчера, блядь, еблан, блядь, вообще, блядь. Сука, дебил, блядь. Хуй ты смотришь на свою машину, блядь. Извини, правда, не заметил. Что творишь, нахуй?
Хорошо. Как у вас тут система? Как у вас там? Ёх! Вот паразит такой, а! И поехал. И поехал, ага. Там нет. Боюсь, конечно. Опа! Тормози! Его же полетит сейчас. Да чё вы орёте? Тормози, он сейчас еще на нас поедет. Пожалуйста. А ты что к нему приближаешь? Направо надо направо съехать. В него еще въехать. Назад давай, Что вы орете? Тише будьте! Туда не объедешь. Он же на нас может поехать. Туда не Может на нас объедешь. поехать, еще в него встречки могут вписаться, его на нас Оттуда понесут. могут вписаться. Подожди, стой на месте. в игру играет компьютерную. Какую Дай- игру? Назад, Да, дай ты чуть-чуть. едешь вперед. Он же опасный, он же на нас сейчас наедет. Ты чё, блин? Стоп. Вот так. Он же неадекват, понимаешь? Хоть выпрыгивай из машины, страшно. Куда ты Может едешь? туда? Не-не-не. Нет, куда ты едешь? Стой. Дебил ты. Стой на месте. Там встречки могут. Сейчас он... Вот ты, блядь, опа. Блин, Сереж, они все вылетели. Строительного сезона компания «Стройсфера» объявляет специальные условия на бетон и раствор всех марок. Бетон МВС 2170 рублей, бетон МСЛО 2010 рублей. Доставка. Телефон. Вот. Питания, правда, нету. Единственное проживание. Проехать, питание за 7 В интернете смотришь, какие домики наши. Ну, домики такие деревянные. О, бля! Дебил, блядь. Это кто, блядь? Сбил уже нахуй. Чуть Бен тебя к ним не забрали. Я ебал, да? Чё? Ну не граху он ебал. Ну, пиздец. А я что-то все пропустил. Да, еще, Ой, ну пизда, ну. Пизда, ну что там? Поехали? Куда Или поехали? поможем? Надо